Марк Смит из Далласа, штат Техас, отправился в одиночную поездку по Мексике. Он нашел бездомного котенка в плохом состоянии. Вопреки советам местных жителей, он взял его с собой в США, намереваясь вылечить. Но пару дней спустя у его двери появились двое полицейских. И Марку быстро стало ясно, что он совершил большую ошибку, поступив так. Ему следовало просто оставить котенка там, где он его нашел. Однажды Марк вздрогнул от громкого стука в его парадную дверь. Когда он выглянул в окно, то увидел, что в его дверь стучат двое полицейских. На самом деле это был не стук, а так громко, что он подумал, что они ее выламывают. Марк почувствовал, как у него упало сердце, чего они от него хотели. В тот момент, когда он открыл дверь, полицейские вошли в его дом. Марк попытался остановить их и потребовал объяснений, но они продолжали спрашивать его только о том, где кот? Где кот? Марк не мог поверить, что речь на самом деле идет о бездомном котенке, которого он нашел, когда был в отпуске. Но когда один из полицейских наконец объяснил, почему они ищут кошку, все встало на свои места. Он никак не мог оставить это животное у себя. Но что же было не так с этим котенком? Должен ли Марк был просто бросить его, когда нашел? И почему в это дело вмешалась полиция? Как только Марк заметил бездомного котенка, он сразу почувствовал, что не может оставить бедное создание здесь. Она продолжала мяукать и мурлыкать. Он почувствовал, что его сердце тает. Но, по-видимому, он был единственным в округе, кто чувствовал то же самое, поскольку ни один прохожий не обратил на это никакого внимания. Марк в то время был в отпуске в Мексике и посетил маленькую деревушку, когда впервые увидел котенка. Он был весь в грязи из-за того, что жил на улице и, очевидно, был очень слаб. Казалось, что котенок был сиротой, так как не было похоже, что его матери было поблизости. Котенок некоторое время следовал за ним по пятам. Когда он вышел на более оживленную улицу, он заметил, что котенок просит о большем внимании. Его первой мыслью было забрать котенка и отнести его в приют. Он направился к животному, но его остановили крики местных жителей на испанском. О чем они говорили? Пока Марк стоял неподвижно, а маленький котенок медленно приближался к нему, местные жители продолжали кричать ему, чтобы он не поднимал и не прикасался к этому существу. Сначала Марк хотел спросить, почему ему не следует этого делать, но его испанский был недостаточно хорош, чтобы задать этот вопрос, не говоря уже о том, чтобы понять ответ. Когда котенок забрался к нему на ботинок, Марк решил для себя, что местные жители, вероятно, просто подшучивают над ним, поскольку все они любят подшучивать над иностранцами, посещающими их деревню. Но потом он подумал, что они, возможно, захотят оставить котенка себе, чтобы использовать его в качестве корма для скота. Он быстро, но осторожно поднял животное и направился обратно к своей машине под громкие крики местных жителей. Он слышал их разнообразную реакцию, но не мог понять, что они пытались сказать. Марк был способен понять, что существуют эмоции, варьирующиеся от гнева до безразличия. Различный. Марк открыл машину, завернул котенка в старый свитер и быстро уехал, прежде чем кто-либо из местных жителей попытался его остановить. Он не понимал, почему из-за котенка поднялась такая суматоха. Он думал только о том, как бы накормить и напоить бедное создание, а затем отвезти его в приют для животных. Марк начал вести машину, не имея ни малейшего представления о том, куда в конечном итоге заедет. Он просто искал город побольше, где есть зоомагазины или хотя бы продают кошачий корм, подходящий для котят. Возникла небольшая суматоха, так как он заметил, что котенок очень голоден и у него заканчиваются силы. Во время всего этого испытания Марк по уши влюбился в это маленькое создание. Он уже забыл о криках, а все непонятные предупреждения местных жителей были отодвинуты на задний план. Он чувствовал, что его миссия – дать этому прекрасному созданию еще один шанс в жизни.
Во-первых, он хотел отдать котенка в местный приют, когда будет возвращаться к себе домой в Соединенные Штаты. Но поскольку в этой части Мексики были довольно плохие условия, он понятия не имел, какое качество жизни они могли бы предложить. Должен ли он просто оставить это при себе? Помимо, казалось бы, плохих условий, в глубине души он понимал, что не сможет попрощаться с котенком, даже если захочет. Он уже начал привязываться к нему, и единственным логичным решением казалось забрать его к себе домой. После того, как котенок поел и выпил что-нибудь, он, казалось, немного пришел в себя. Чтобы вернуться домой в Даллас, штат Техас, потребовалось около суток непрерывной езды. Котенок, который начал проявлять большое любопытство, по дороге исследовал каждый уголок в машине Марка. Поскольку у него не было с собой ничего, во что можно было бы положить котенка, он решил, что не прилагает усилий к тому, чтобы спрятать животное. Маленький. Он собирался вскоре пересечь границу. Когда Марк прошел контрольно-пропускной пункт на границе, у него сразу же возникло несколько вопросов о котенке. Он сказал им, что путешествует по миру со своим котом и что на самом деле рассказывать больше не о чем. Пограничники шепотом обменялись несколькими фразами, но Марк получил разрешение ехать дальше довольно быстро. Как обычно, на границе было очень оживленно. Марк подумал, что они не хотели тратить слишком много времени на споры о том, зачем ему понадобилось привозить котенка обратно в Штаты, поскольку, вероятно, было много других вещей, требующих внимания. Марк почувствовал облегчение от того, что ему разрешили продолжить путешествие и привести свою пушистую подругу туда, где, как он надеялся, она будет жить вечно. Он всегда мечтал завести домашнюю кошку, и в этой ситуации казалось, что его мечта действительно сбылась. Однако через некоторое время выяснилось, что это не так. У Марка золотое сердце, о чем еще раз свидетельствует тот факт, что он приносит домой бездомного котенка с улиц Мексики. Он тоже не был глуп, так как понимал, что бездомный котенок также может быть переносчиком множества болезней. Поэтому он решил записаться на прием к ветеринару, когда вернется домой. К счастью, Марк смог пойти прямо к ветеринару на следующий день. Это был первый прием за день, поэтому ему пришлось встать пораньше. Несмотря на то, что он встал рано, он все равно чуть не опоздал из-за котенка, который не позволил себя поймать. Котенок продолжал убегать от него, и Марк решил, что ему следует дать ей имя. Он решил, что отныне будет называть ее Китти. Китти, казалось, была слишком любопытна, и Марк постоянно терял ее из виду. Она была достаточно маленькой, чтобы забираться куда угодно, и делала это от всего сердца. В конце концов, Марк нашел ее под раковиной как раз вовремя, чтобы успеть на прием к ветеринару. Но, к его удивлению, оказалось, что Китти теперь гораздо меньше хочет, чтобы ее брали на руки по сравнению со вчерашним днем. Он скоро узнает, почему. Возможно, это потому, что она набралась сил, и ее инстинкты самосохранения проявились сильнее. Но каждый раз, когда Марк пытался схватить ее, она чуть не кусала его, ему даже казалось, что он слышит ее рычание. Марк никогда раньше такого не испытывал. Тогда он подумал о том, что может помочь. С помощью перчаток ему удалось усадить ее в старую клетку, где жила его предыдущая кошка, и они отправились к ветеринару. Марк очень надеялся, что это изменение в поведении было лишь временным. Он немного устал от громкого шипения. Как это возможно, что Китти способна так громко шипеть? Во время поездки к ветеринару было ясно, что Китти испытывает стресс и хочет как можно скорее выбраться из клетки. Она постоянно шипела и царапала клетку изнутри. Марк пытался успокоить ее, но когда он протянул руку к клетке, она сразу же начала царапать его. После приезда Марка ветеринар сказал ему, что котенку лучше дать успокоительное. Таким образом,
Он смог безопасно осмотреть ее. Когда Марк сказал ему, что подобрал бедное животное на улице, ветеринар поинтересовался, как слабый котенок отреагирует на инъекцию. Ветеринар решил, что Китти выглядит очень слабой и истощенной, поэтому анестезия в таком случае может привести к смерти. Не имея других вариантов, ветеринар решил открыть клетку и вытащить Китти из нее. Но когда он даже немного приблизился, она тут же оцарапала его. Что теперь? Немного посовещавшись, Марк и ветеринар решили, что лучше всего снова забрать Китти домой. Марку было поручено укрепить ее в течение следующих нескольких дней, чтобы она была в достаточной форме для введения седативных препаратов. Ветеринар дал ему пакет со специальным кормом, который должен ускорить этот процесс. Возможно, это также поможет справиться с агрессивным поведением котенка. Если животное чувствует себя лучше, оно часто начинает и вести себя лучше. Марк забрал котенка домой, но остался не совсем доволен результатом. Еще хуже было то, что ветеринар планировал заняться чем-то еще. Ветеринар не сказал Марку всей правды, так как беспокоился о последствиях столкновения с ним. Он чувствовал, что не в его компетенции говорить ему такие вещи. Вот почему ветеринар схватил свой телефон и позвонил в полицию, чтобы сообщить им, чтобы они могли разобраться с этим животным. Ветеринар и Несритеп Пунханина не собирался осматривать Китти. Он уже заметил, что что-то не так, как только они вошли в дом. Он использовал слабость Китти как предлог, чтобы забрать Марка из клиники, чтобы позвонить в полицию и позволить им разобраться во всем. Марк понятия не имел о действительных намерениях ветеринара и просто собирался сделать то, что ему сказали. Привести Китти домой и начать давать ей специальную еду, чтобы она набралась сил. На обратном пути Китти наконец успокоилась. Он даже смог ее немного погладить. Именно в этот момент Марк подумал, что все будет хорошо. Но так ли это? Когда они вернулись домой, Марк насыпал ей в миску корм, который ему дал ветеринар. Он ожидал, что она начнет есть так, как будто от этого зависела ее жизнь. Но этого не произошло. На самом деле это было полной противоположностью ожиданиям Марка. Она откусила кусочек, выплюнула и снова спряталась. Марк решил, что она, возможно, все еще немного нервничает из-за поездки и просто оставил ее ненадолго в покое, надеясь, что в конце концов она вернется к еде. Однако он все больше и больше отказывался от своего решения взять кота с собой. На самом деле это было просто хлопотно. Марк не знал, что ситуация могла стать намного хуже, чем была на самом деле. Марк выглянул из окна и увидел, как к его дому подъехала полицейская машина с 2 офицерами. Он сразу заметил, что они пришли не для того, чтобы спокойно поговорить. Они действительно что-то искали. Они бросились к его крыльцу и начали торопливо колотить в дверь. Марк был поражен тем, с какой силой они колотили в его дверь. Он все еще не мог понять, почему полиция пришла к нему домой, ведь он никогда не делал ничего плохого. Он бросился к двери, чтобы открыть и успокоить того, кто это сделал. Марк открыл дверь и начал приветствовать полицейских. Но прежде чем он успел что-либо сказать, его как бы втолкнули внутрь, и полицейские ворвались внутрь. Марк на секунду остолбенел и не мог понять, почему все это происходит. Когда Марк понял, что они просто пробежали мимо него без объяснения причин, он начал злиться. Он побежал обратно в свою гостиную и закричал: «Я требую объяснений!» Во время обыска один из полицейских крикнул, что они ищут монстра. Что они имели в виду? Все, о чем мог думать Марк, это о том, что они придут за Китти, но как они могли узнать, что кошка была в его доме? И что еще хуже, почему они назвали ее чудовищем? Прежде чем он смог подтвердить или опровергнуть их обвинения, Китти уже показала свое любопытное лицо. «Вот оно!» – закричал один из полицейских. Полицейские быстро бросились за Китти, преследуя ее по всему дому, пока им не удалось загнать ее в угол. Марк мог только в ужасе наблюдать, как все это разворачивалось
прямо у него на глазах. Он все еще ждет ответа, почему они преследуют его кошку, и начал выходить из себя. Полицейские явно были готовы к погоне и поимке Китти, поскольку они были в толстых перчатках, и даже принесли сетку и клетку, которые все еще стояли в дверях его дома. Марк подошел к входной двери, чтобы закрыть ее, и заметил, что к крыльцу подъезжает фургон службы контроля за животными. Через некоторое время полицейские наконец добрались до Китти. Китти, очевидно, была не согласна и билась в сетях, в которые попала. Что ж, по крайней мере, в доме воцарилось подобие мира. Теперь Марку захотелось узнать, что, черт возьми, происходит. Офицер сказал ему, что они тоже на самом деле не знают, зачем они здесь, и что они просто выполняют приказы. Все, что они знали, это то, что информация поступила от местного ветеринара, и что Марку, вероятно, следует позвонить ему, чтобы получить ответы на некоторые вопросы. «Подожди, что? Ветеринар вызвал полицию?» Пока полицейские сажали Китти в клетку и несли к машине, Марк немедленно позвонил ветеринару. Он позвонил помощнику ветеринара по телефону, потому что самому ветеринару срочно нужно было уехать в другое место. По ее реакции было ясно, что она ожидала этого звонка. Помощник ветеринара объяснил, что солгал Марку и скрыл правду о своем новообретенном друге из страха, что тот плохо воспримет эту новость. По его мнению, было бы лучше, если бы этим занялась полиция. Очевидно, это была совершенно особая ситуация. Ветеринар сразу понял, что на самом деле Марк привез с собой не больного котенка, а молодую мексиканскую рысь, находящуюся под угрозой исчезновения, которую он не должен был иметь ни при каких обстоятельствах. Марк не сказал ветеринару, что нашел ее в Мексике, поэтому тот предположил, что Марк приобрел животное незаконно. Это главная причина, по которой ветеринар хотел привлечь полицию. Кроме того, ветеринар боялся попасть в конфликт и решил, что лучше сообщать о таких незаконных действиях в полицию. Позже, в тот же день, Марка вызвали, чтобы он дал показания о том, как к нему попала рысь. Хотя его правдивая история могла показаться немного притянутой за уши, полиция ей верит. Они решили не выдвигать против него никаких дальнейших обвинений после того, как провели обыск в его доме и не нашли никаких доказательств незаконных действий. Рысь была передана в Центр спасения, где ей было разрешено расти в течение года или двух, а затем они вернут животное обратно в Мексику.